пошла. Вот Володя дороги, ты видел? Вот Володя дороги, вот мы за что вам с Димкой платим налоги. Вот за вот такую хуету, ебаный твой рот, блядь. Хорош помогать Донбассу, Сирии, сука, помоги России, блядь. Задыхаемся от тебя, Володя. Уже пиздец, как что творится, нахуй. Скоро за стволы возьмемся. Попробуйте, суки, меня назовите только иностранным шпионом, блядь. Но ты, Володя, полагаешься на черные сотни, которые живут у тебя на Кавказе, блядь. Все вы, сука, цари российские, блядь, когда были далеко от народа, на них полагались, ебись, вы в телевизор, блядь. На родную страну посмотри, Вова, на родную, блядь. Хорош Сирии, хорош Украина, блядь. В стране жрать нехуй, ебаный, бензин растет, дорог нету, блядь. Сука, скажи только, что я иностранный шпион. Знаю я вас, пидорасов, любите вы всех клеймить. Вот, блядь, как ехать тут, ебаный в рот. А налог, Вова, заплати, блядь. А бензинчик, Вова, блядь, в пределах роста инфляции вы пытаетесь удержать. Купи, блядь. Какое нахуй сельское хозяйство? Сними еще поля. Все поля, блядь, заросли, Вова. Потому что с такими ценами на топливо только нахуй... Сука, посмотреть на заправку, да вас похуесосить, а не работать, ебаный ты в рот, блядь. Да вы, сука, напьетесь там в своей Москве ебучим уже, а? Крови людской, блядь. Вот так да, Володя, блядь. Проедь тут на ладе своей Калине, да ты тут охуеешь на ней ехать, ебаный. Пизда ей сразу будет.